Здравствуйте, уважаемые родители! Здравствуйте, дорогие ребята! Скоро наступит 9 мая, и мы будем отмечать самый главный наш праздник – День Победы. В честь Дня Победы вечером, когда стемнеет, в небо взлетят разноцветные огоньки. Это салют Победы. И я вам предлагаю сегодня нарисовать салют. Для этого нам понадобится белый листочек бумаги и восковые мелки. Возьмем яркие цвета и начнем. Рисуем сначала точку, и вокруг этой точки делаем вот такие зигзаги, чтобы получился у нас кружочек. Так. Желтенький. Прям вот такие зигзаги делаем по кругу. Оранжевый можно взять. Главное, чтобы яркие были цвета. Как будто цветы распускаются в небе. Так, ну, какой-нибудь голубой. Вот так по кругу. Так, ну еще вот малиновый у меня есть. Большой уже круг. Так, и дальше. В другом месте тоже ставим точечку и рисуем зигзагами вот такой кружочек. Так, желтенький. Так, оранжевый. Так, какой еще? Давайте малиновый. Так, ну, достаточно. Нужно еще в серединке. Вот здесь вот ставим точечку и начинаем рисовать. Так, какой у нас получается салютик. Так, так, делаем кружок. Цвета берем яркие, чтобы у нас наши салютики получились такие яркие, красивые. Так, нужно еще вот оранжевый. Если у вас осталось местечко, вот как у меня, можно нарисовать маленькие такие салютики. Так, вот здесь вот можно еще желтенький. Так, красненький. Так, ну, достаточно. Вот, посмотрите, как у нас получится. Салют у нас происходит вечером.
когда темно, поэтому теперь мы будем делать наше небо темное. Для этого мы возьмем акварельные краски, водичку и кисточку. Лучше, конечно, широкую. И обязательно подстелим, чтобы не испачкать стол, наше рабочее место, краской. Так, цвета мы будем теперь брать темные. Вечером небо темное, поэтому мы будем закрашивать. Берем вот, например, черный. Как следует краску помочь, потому что акварель, она у нас любит водичку. И начинаем закрашивать. Так вот, прям вот по кругу. Так. Вот так. Такое наше темное небо. Так вот закрашиваем. Темно. Можно взять малиновый, добавить. Так вот. Малинового чуть-чуть. Ярче будет у нас небо. От наших огоньков будет яркое. Так, синенького. Не бойтесь водичкой побольше пользоваться. Акварелька нас очень любит воду. Сиреневого. Так вот. Черненького еще. Возьмем так. Угу. Так. Сиреневого, например, добавим. Все белые уголочки закрасим. Так вот. Все. Так вот. Так. Краску закроем. Аккуратненько возьмем. Вот, получился у нас, сейчас я вам поверну. Так вот. Получился у нас вот такой салют. Вдруг из темной черноты в небе выросли кусты, а на них-то голубые, красные, зеленые распускаются цветы небывалой красоты. Это как раз, ребят, наш праздничный салют. С праздником вас всех, Днем Победы! Жду от вас ваших рисунков. До свидания, ребята!